Дружи.
Всех вас, милые друзья, в сказку приглашаю я. В белой хатке под сосной жила-была зайчиха, известная портниха. Всем зверюшкам Новый год зайка наряды шьет. Я зайчиха, непростая, в лесу я лучшая портная. Эй, зверюшки, выходите и наряды закажите. Пенёчки, пенёчки, ёлочки, ёлочки, пенёчки, пенёчки.
тебе его лисичка я охотно подарю. Я немного подожду, позабавлю детвору. Я всем готова услышать. Говорите, что вам шить? Мне штанишки, а мне жилет. А мне беленький берет. Постараюсь я для вас быстро выполнить заказ. Вы немного подождите и у елочки спешите. Пляшет наш Анзаль.
мальчишки! Да! Девчонки и мальчишки! Был у вас я год назад, снова видеть всех я рад. Отвечайте на вопрос, кто я, дети? Мы! А ждали ли вы меня, ребята? Да! Ждали, дедушка, тебя. С нетерпением ждали. Ай да ёлка, просто дива. Очень уж она красива. Что случилось с ней? Нет на ёлочке огней. Дедушка, огоньки на ёлочке не горят. Ой-ой-ой! А что же с ёлочкой случилось? Ну-ка, давайте с вами все дружно скажем заклинание. Раз, два, три, ёлочка, горит! Убейте меня! Не прикасайтесь! Не дышите! Я упаду в обморок! Вдруг с ёлочкой случилось? Что же вдруг переменилось? Может, ёлка хочет пить? Может, нам её полить? Давайте попробуем. Нашу елочку польем. Нет, но мне от совести плесень может вырасти. Хватит. Ой, какая капризная елочка. Давайте еще раз скажем. Thank you.
Она как вредничает. Нельзя ее потише. От такой музыки можно заболеть. У меня начинается головная боль. О, нельзя вредная пить. Какая! А я знаю, как нам развеселить нашу елочку. Нам нужно с Дедом Морозом встать и поиграть. Будете, ребята, играть? Да! Спасибо.
Спасибо, Ксюшенька, молодец. Я ходила. Иди, девочка, иди. Ладно, подожди. Что, не замерзла, папка? Замерзла. Ну ладно, давай будем отогреваться. Побежишь, дедушка, на перегонки? Да. Ну давай. Здравствуй, снеговик. Тепло тебе или холодно? Тепло. Тепло? Ты такой летний? Да. Да? Побежишь с дедушкой? Да. Ну давай, вставай. Раз, два, три. А давайте теперь снова с вами встанем в круг.
Дедушка засыпал. Много помогала. Да. Снег нас
Солнышко сверкает, серебрит на речке лед. Наконец-то наступает долгожданный Новый год. Ты ждешь Новый год? Молодец! Скоро наступит! Через сколько дней? Через два! Правильно! Во сколько наступит Новый год? В 12 часов ночи. Веселый. Давай. Вот какая веселка. Просто раскасаются. Серебром горят иголки, детям очень нравится. Очень нравится, ладно. Молодец. Иди, мой хороший. Волшебный праздник настает. Его мы ждали целый год. Снежинки кружатся, летят. Попасть на елку к нам хотят. Конечно. Молодец! Веселый, шумный Новый год. Здесь песни, пляски, хоровод. Герои сказок к нам придут. И все, конечно, чудо ждут. Все ждут новогоднего чуда. Подарков. Оля. Иди, Николай. Веселенький. Давай. Дед Мороз придет к ребяткам белоснежную зимой, в красной шубе, в красной шапке и с седою бородой. Он украсит нашу елку в яркий праздничный наряд, принесет для всех подарки, любит дедушка ребят. Очень сильно дедушка любит ребят. Ох, красавец! За день летает быстрый, с подарками салат, и к нам спешит под Новый год мороз и старый сказки. Спешит? Да, последний секунд. Да, что вы? Спешит, ой, устал, устал. Нету. Не садитесь, все. Мы сейчас с Егорочкой найдем.
Снегурочка? Нет. О! Я сегодня символ года! Всех поздравляю с Новым годом! Я немножко пошутил и спрятался в мешок решил. Есть подарок у меня для вас ради праздничного дня. Где? Тоже подарок. Вот волшебный мой шнурок. Без труда найдет мешок. Там, где надо, упадет и подарки вам найдет. И подарки нам поможешь, шнурок найти. Ну, спасибо тебе, бычок. А ты поможешь подарки нам со Снегурочкой отыскать? А вы, ребята, да. Пока я буду бросать волшебный шнурок, будем кричать. Раз, два, три. Понятно? Да. Идемте. Ребята сидят. Вы сидите, сидите. Итак, кричим. Стоять. Вот сюда. За ней дедушка, вдруг волки серые из леса. Дедушка же будет охранять. Кричим. Раз, два, три. Так, шнурок. Подарки нам скорее принеси. Ой, Снегурочка, бычок. Давайте, дедушки. Нет, там рука. Кто любит конфеты? Я! Ой, какие хитренькие. Все без зубов сидят на переднем ряду. Все без зубов. Дедушка, все видно. Давайте, помогайте. Давайте, мои хорошие. Вам покажем, дедушка. А там подарок только тем, кто хорошо на месте сидит. Ну что, пойдемте раздавать? Бери, Снегурочка, бери бычок. Новый год! Своих родителей не балуйтесь, помогайте им. С наступающим вас! Новый!